Популярная российская поп-группа «Чай вдвоем», участниками которой являются Денис Клявер и Стас Костюшкин, объявили о воссоединении спустя 11 лет. Дуэт появился в 1994 году. Большую популярность артистам принесли композиции «Ласковая моя», «День рождения» и «Ты не одна». Однако группа распалась в 2012 году. В мае этого года Клявер и Костюшкин опубликовали на страницах в Instagram информацию о совместном выступлении и премьере новой песни. «Ну здравствуй, уже завтра встречайте «Чай вдвоем» на сцене с премьерой новой песни», сказано в публикации. Также исполнители поделились с подписчиками отрывком новой композиции. Поклонники разделились на два лагеря. Одни высказали восторг, другие же считают, что нового ничего нет.